Здравствуйте, в эфире программа Репортеры. С вами я, Сергей Служаев. Пока в Японии во всю грибе чемпионат мира по фигурному катанию Самарцы тоже вышли на лед, тоже в компании Звезд и Чемпионов. Звездная команда фигуристов Ильи Авербуха приехала в столицу губернии со своим ледовым шоу. Но сначала фигуристы дали мастер-класс для самых маленьких самарских спортсменов. Мировые чемпионы рассказали о главных секретах спортивного мастерства. Дети слушали своих кумиров с открытыми ртами. Позже с таким же выражением лица за представлением наблюдали зрители. Репортер о хладнокровных уроках и жарком шоу. На улице уже теплый март, а в стенах ледового дворца все еще мороз по коже. Это не остановит подрастающее поколение звезд фигурного катания. Юные Самарцы вышли на лед, чтобы отточить мастерство с профессионалами международного класса, чемпионами мира, мужем и женой, рисковой парой Еленой Леоновой и Андреем Хвалько. Такое событие для юных спортсменов стоит дорогого, особенно если они на время покидают родные пенаты и привычных тренеров. Тут они стараются больше обычного. Несмотря на жесткие падения, ребятня встает и идет дальше. Кроме того, дети уже полюбили новых педагогов и не хотят их расстраивать. Потому что они профессионалы, они как подобрее немножко. Чем Носок тянуть, держать голову выше, следить за прямой осанкой, свободно скользить по льду. Так мастера учат нарезать круг за кругом. С каждым юным самарским фигуристом Леонова и Хвалько работают индивидуально. Они знают, как сделать спортсмена чемпиона и что для этого нужно, кроме хорошего тренера. Вот в таком, конечно, состоянии вот это, это невозможно. Что Работать, сделать, да. Очень, конечно, нужно реконструкция ну, это... и формы. уже строить уже под одной крышей хотя бы две поляны построить. Да, самарская чтобы... земля принесла столько хороших да, спортсменов, спортсменов, а у нас уже... вообще ни одной площадки. А когда мастер-класс закончен, на лед выходят только профессионалы мирового класса. Для них это привычная разминка перед выступлением, для обычного человека шоу каскадеров. Хорошенько разогревшись, еще одна звездная пара подкровенничала журналистами. Они вспомнили себя маленькими и рассказали о будущем своих детей. Сначала, когда у меня родилась вот я считала, что нет, не будет ни в коем случае заниматься, не хочу, чтобы она там через все это проходила, вот. А, а как-то со временем понимаешь, что, ну, в любой профессии, в любом спорте все равно бывают свои какие-то проблемы, через которые нужно проходить. Я говорю, нет, ни в коем случае. Моя супруга Ирина говорит, нет, она будет футуристкой. Я говорю, нет, актрисы. А в это время Ледовый дворец уже заполняли зрители. Фигурное катание у самарцев в большом почете, поэтому сегодня на арене не будет свободных мест. Спасибо вам огромное, что сегодняшний день вы проводите вместе с нами. Поверьте, нам это очень-очень приятно. И всегда с волнением мы выходим в зал, всегда волнуемся, потому что это очень важно. Для команды Илья Вербуха это действительно знаковый момент. В Самарском ледовом дворце они выступают в последний раз. Следующее представление фигуристам надеются дать уже в новом отстроенном ЦСКА ПВС. На сегодня у меня все. Увидимся завтра. Пока.